Махмуд Абдурахим, который на данный момент живет в Сиднее, потерял связь со своей семьей около 5 лет назад. Когда уйгуры по всему миру начали обращаться к различным организациям с просьбой помочь им спасти своих родных, заключенных в концентрационные лагеря, мужчина предпочел хранить молчание, надеясь напрямую связаться с китайским правительством и потребовать освобождения жены и детей. Но после того, как китайское правительство неоднократно игнорировало его просьбу, Махмуд решил нарушить свое молчание и открыто поделиться с внешним миром информацией о своей семье, которая стала жертвой политики китайского правительства. Когда Махмуд учился в докторантуре в университете Малайзии, его жена и 2 детей приехали к нему в конце 2012 года. В декабре 2015 года его супруге пришлось вернуться в Восточный Туркестан с 2 детьми для подачи заявления из-за утери паспорта. Однако ей не удалось выбраться из страны. Махмуд Абдурахим узнал, что в 2016 году его жена была допрошена китайской полицией из-за платка, а затем отправлена в концлагерь. В ходе интервью с корреспондентом Deutsche Welle Махмуд рассказал, что перебрался в Австралию в 2017 году, опасаясь депортации в Китай. В мае 2019 года его жена была освобождена из концлагеря, но вскоре была приговорена к 5 годам тюремного заключения за связи за рубежом. За последние несколько дней сотни международных организаций и правозащитных групп направили в ООН и Международный олимпийский комитет обращение с просьбой остановить нарушение прав человека в Китае. 9 сентября коалиция, состоящая из 321 неправительственной организации, опубликовала открытое письмо с просьбой создать независимый международный механизм для борьбы с нарушениями прав человека в Китае. По их мнению, Китай замешан в нарушении прав человека во многих регионах, включая Гонконг, Восточный Туркестан и Тибет. Представители коалиции отметили, что нарушения прав человека в Китае влияют на весь мир. Кроме того, 8 сентября более 160 правозащитных групп направили письмо председателю Международного олимпийского комитета, в котором призвали пересмотреть принципы комитета в области прав человека и заново оценить право Пекина на проведение зимних Олимпийских игр 2022 года. В августе подобное обращение в Олимпийский комитет направляли и представители Всемирного уйгурского конгресса. Министерство иностранных дел Тайваня сообщило, что китайские военные самолеты дважды нарушали воздушное пространство Тайваня. В заявлении министерства указывалось, что китайские военные самолеты нарушили воздушное пространство в среду и четверг. Вооруженные силы были осведомлены о действиях китайских боевых самолетов. Армия Тайваня эффективно отреагировала на эти нарушения. Отметив, что действия китайских военных являются провокацией, представители министерства заявили, что это представляет собой серьезную угрозу для стабильности и мира в регионе. Тайвань призвал международное сообщество осудить Китай за подобные провокации. Госсекретарь США Майк Помпео призвал страны-участницы Ассоциации Юго-Восточной Азии принять меры против роста военного присутствия Китая в Южно-Китайском море. Обращаясь в режиме онлайн к главам внешнеполитических ведомств стран АСЕАН, Помпео отметил значимость мер против роста военного присутствия Китая в спорных водах не на словах, а на деле. Госсекретарь дал понять, что США поддержат меры против Пекина. Как отметил Помпео, Китай не уважает такие принципы АСЕАН, как демократические ценности, суверенитет, равенство и территориальная целостность. Я считаю, что нужно сделать шаг вперед. Недостаточно просто говорить, нужно действовать. Верьте в себя. Америка будет рядом в качестве друга, пообещал глава американской дипломатии. Помпео напомнил, что США внесли в санкционный список лица и компании, участвующие в строительстве аэродромов, радаров и ракетных комплексов на спорных рифах Южно-Китайского моря. Китайские военнослужащие примут участие в стратегических командно-штабных учениях, которые состоятся на юге России. Согласно заявлению Министерства обороны Китая, в учениях примут участие Армения, Беларусь, Иран, Мьянма, Пакистан и некоторые другие страны. Министерство обороны Китая заявило, что учения «Кавказ-2020», которые пройдут с 21 по 26 сентября, будут посвящены тактике защиты, осаде, контролю и командованию на поле боя. Было отмечено, что учения имеют особое значение с точки зрения китайско-российских отношений в это важное время, когда весь мир борется с пандемией. С момента установления всеобъемлющего стратегического партнерства на протяжении 2 десятилетий армии двух стран регулярно проводят совместные учения. Основной целью совместных учений является противодействие влиянию Соединенных Штатов, решение сирийского кризиса и вопросов КНДР. Обе страны поддерживают друг друга в ООН.